Здравствуйте, мои дорогие зрители! Я рада приветствовать вас на моем канале. И сегодня я хочу обратиться к теме простудных заболеваний и представить тайские травяные шарики дрожжи от кашля. У меня уже было несколько видео подобного рода, и я постараюсь ссылки на них по мере хода видео выкладывать. Но в данном случае я хочу сообщить вам несколько расширенную информацию и предлагаю послушать, посмотреть, что же представляют собой натуральные травяные шарики дрожжи от кашля, ангины, танзелита, ларингита, фарингита для профилактики ОРЗ и ОРВИ. Это популярное тайское средство от простуды. Всегда найдет место в сумочке. У нас это и в зимнее время, да и в осенне-весенний период, когда сопрягается с перепадами погоды. Ну а если у вас есть такое слабое место, как першение, раздражение в горле, то оно тоже должно быть с вами. Всегда найдет место в аптечке или в сумочке. Ну и ни одна тайская семья не обходится без этого натурального средства. Эти шарики – это дрожжи на основе экстрактов имблити, шалфея, андографиса с добавлением масла и витаминов для быстрого снятия неприятных ощущений в горле. Горошины быстро избавят от кашля, от першения, от боли в горле и от других неприятных симптомов простуды. Данный препарат разжижает мокроту, помогает ее эвакуировать из бронхов. При медленном рассасывании лекарственные компоненты распределяются по слизистой полости рта и проглатываются вместе со слюной. Поэтому воздействие на очаг воспаления идет и изнутри, и снаружи. Тайские горошины от кашля и простуды применяются при боли в горле, при першении, при ощущении сухости во рту. Также их используют при кашле, ангине, танзелите, для профилактики простуды, ОРЗ и гриппа. Применять их. Если вы предполагаете использовать их как профилактическое средство, то рассасывать по 1-2 шарика 3-4 раза в день. Если для лечения, то единовременно нужно рассасывать 2-3 растительных шарика, максимально до 7 раз в день. После рассасывания старайтесь не пить хотя бы в течение 30-60 минут. Горошины от простуды можно принимать и беременным, и кормящим женщинам, и детям, которые умеют уже рассасывать дрожжи во рту. Если же ребенок еще совсем мал, то альтернативой этого является микстура, которая изготовлена на основе этих же абсолютно компонентов. Тайские шарики имеют приятный нерезкий травяной вкус. Для кого-то они имеют аромат гвоздики. Все они достаточно приятны. Горошины против кашля на травах могут иметь разный вкус и быть с имбликой, слаймом, с апельсином, с тайской мятой, с абрикосом, иногда с другими добавками. Могут быть и с добавлением меда, и другими. Сами шарики маленькие, жесткие, коричневого цвета. Цвет мы посмотрим немножечко позже. В зависимости от цвета крышки на баночке они могут быть от светло-коричневого до темно-коричневого, с разными вкусовыми добавками и, соответственно, с разными вкусами. Пахнут все одинаково, как уже сказала, напоминают аромат гвоздики. На вкус они кисло-солоноватые, специфический вкус. Я не могу сказать, что он противный, хотя, может быть, для кого-то покажется и какая-то примесь неприятного есть, но вообще трудно сказать, что они противны. Но ради отличного лечебного эффекта можно и потерпеть, если у вас есть какое-то пренебрежение или неприятие этого вкуса. Эти шарики полностью натуральный продукт, не содержат искусственных добавок и красителей, обладают мятно-травяным вкусом, и, как уже говорила, могут использоваться абсолютно всеми, и взрослыми, и детьми, и беременными, и кормящими женщинами. То есть
абсолютно для любого возраста, для любого пола, по совершенно разным показаниям, связанных с дыхательной системой. Ну и как выглядят вот эти шарики. Крайний раз мы купили, нет, вернее, не крайний, в позапрошлый раз мы купили вот такую упаковку. Срок годности шариков достаточно большой. Вот такая большая упаковка. И здесь еще было два флакончика, вот таких, два пузырька в подарок, так скажем, ну, что очень приятно. Данный продукт вот чисто тайский, здесь никаких надписей для туристов нет. Похожа упаковка на Конка Херб, но это не те коньки, которые Конкой рекламируются и позиционируются как торговая марка, как логотип этой компании. Значит, какие здесь вкусы? Это лаймовый цвет. Ну, нагляднее будет, когда я все возьму. Так, это вот тот самый травяная составляющая. Но это не эмблика, эмблика вот это, крыжовник индийский. Так, это орех с ореховым вкусом и с апельсиновым. Как я уже говорила, бывают... Так, вот это вот тайская мята. То есть в зависимости от вкусовой добавки и цвет, и вкус, естественно, будут разными. Ну вот цвет можете посмотреть. У разных горошинок разной интенсивности. Вот от такого коричневого, светло-коричневого или рыжевато-коричневого до темного, очень темного, шоколадного такого красивого цвета. Но на вкус я бы не сказала, что какой-то прям разительная разница наблюдается. По качеству применения, по эффективности абсолютно все эффективны. И вот буквально 2 дня назад не оказалось у нас под рукой микстуры, а внучка у нас ночевала, внучке нашей 2 и 3. И ребенок сейчас очень кашляет и с насморком. Так вот, кроме тех лекарств, которые традиционно используются, так называемых фармакологических продуктов, мы еще и растолкли 3 шарика вот этого средства. Но, правда, толкутся они очень плохо, они очень-очень плотные для того, чтобы рассасывать их как можно дольше. То есть глотать их не нужно, их нужно рассасывать. Вот сколько смогли, раздавили, остальное высыпали в теплую водичку и развели. На вкус абсолютно ничем от микстуры не отличается. Из ложечки ребенок у нас это выпил за несколько раз, и результат тоже... Ну, я не могу сказать, что абсолютно кашель сразу прошел, но что облегчение ребенок получил, это точно. Ну и на самом деле, как ингаляторы у нас по всем карманам и сумочкам лежат, так и вот эти шарики в таком ли виде, или есть они и в другом виде от другой компании, Абхай представлены, но о них я когда-то в следующий раз расскажу, потому что у них вид тоже изменился. Они есть всегда. Так что желаю вам крепкого здоровья, знакомства успешного с данного рода продуктом. Он сейчас на самом деле необходим вот в период наступления холодов, когда уже тут у нас и пневмония начинает свирепствовать, а теперь она получила какое-то еще и вирусное распространение, что особо страшно. Так что... Я думаю, что данные шарики помогут вам в хорошем самочувствии и в достойном проведении зимы, чтобы ничего не омрачало вашу радость от общения с морозами, холодами, снегом и так далее. Всего вам самого доброго. До свидания.